Всем привет! Мы находимся на объекте, который мы делали под ключ. Все работы на данном объекте завершены. Это квартира площадью около 50 квадратных метров. Все работы были выполнены по дизайн-проекту, который разработали наши дизайнеры. Ну, начнем по порядку. В прихожей у нас установлен щиток. Здесь ниша под слаботочное оборудование, Wi-Fi роутер. Это квартира однокомнатная, одна комната и вторая комната с кухней соединенная. Так, это у нас гостиная. Потолок комбинированный, натяжной и гипсокартоновый. Обои во всей квартире на флизелиновой основе. Это зона кухни. Сейчас здесь будет устанавливаться кухонный гарнитур. Зона кухни выполнена плиткой. Вся остальная площадь квартиры, кроме санузлов, по полу выполнена ламинатом. Причем особенность в том, что ламинат уложен цельным полотном. В дверных проемах нету порожков, без стыков. Это спальная комната. Вот такая конструкция, переходящая со стен на потолок. Потолок тоже выполнен комбинированный гипсокартон с натяжным потолком. В этой комнате 4 зоны освещения: над кроватью, ночники, освещение в зоне телевизора и освещение на потолочной конструкции. Это ванная комната. Так как этот дом новостройка, в процессе эксплуатации дом садится, тут вот не видно, но плитка не доложена до основного потолка, порядка 5 сантиметров. Это поможет избежать трещин при усадке дома. Плитка останется целая. В углу выполнен короб, хромированный полотенцесушитель, освещение. Так. Туалет. В туалете установлена инсталляция. Выключатели двухклавишные в туалете и ванной. С одной клавиши включается освещение, с другой включается вытяжка. Вытяжку лучше делать независимой от основного освещения. Во входной группе
на кухне, в ванной комнате и на балконе уложен теплый пол. Сейчас пройдем на лоджию. На лоджии плитка на полу. Лоджия полностью утеплена. Выведены розетки, в том числе интернет. Радиатор отопления. Выключатель, теплый пол. Здесь также конструкция с потолка плавно переходит на стену. Здесь построили мы такую нишу под стационарный телефон, ключи и еще различные мелочи. В зале 4 группы освещения. Первая группа, вторая. Кстати, на данном объекте, что касается фурнитуры и точечных светильников, они почти все заказные, поэтому на данный момент некоторые розетки выключателей пока стоят без рамок, где-то еще не установлены точечные светильники. Но все работы закончены, объект сдан. Вот такой вот интересный светильник. Это так выделена зона барной стойки. Здесь будет установлена барная стойка. Квартира делалась для молодой семьи из 3 человек. Данная конструкция на потолке, во-первых, помогла спрятать вентиляционный короб, который на кухне необходим. Во-вторых, зонировать зону готовки